В следующих видео мы рассмотрим болезни органов дыхания. Дыхательная система в целом– это первая система, которая запускается у человека после рождения и сообщает нашему телу о том, что мы разделились с матерью и теперь являемся отдельной личностью. Проблемы с дыханием говорят нам о том, что затронуты какие-то чувства, эмоции, которые человек не может выразить, либо не может получить от других. Рассмотрим такие заболевания, как гипервентиляция, бронхиальная астма и психогенный кашель.